Давай. Про весну. На обломках мироздания будет новая заря. Будут новые создания, горы, реки и моря. Будет ветер, снег на крышах, будет новая весна. Только мы не будем слышать, будем прятаться во снах. В красках юное создание нарисует мне весну. Я оставлю причитание и, наверное, засну. А на утро свежий ветер принесет во двор цветы. Пусть сбываются на свете все прекрасные мечты. А это уже мои стихи. Красный да. Конец. Ну, а ты еще не почитаешь. Ну, давай, еще? давайте еще почитаем. Ага. Очерком, отзвуком, кружевом шали, нотой Ирландии тронуты дали. Выпить глоток ароматного чая, свежих цветов и прекрасного мая. В чистой воде свою грусть искупаю, в утренней нежности тихо растаю. Ну, еще что-нибудь прочитаю интересного. Августовский вечер. Как в забытой песне местной детворы мы на том же месте разведем костры. Августовский вечер, розовый закат, можно недалече совершить обряд. Вечера коротки, а стихи легки. Со скрипучей лодки я пущу венки. Ой. Вот. Все, да. Ну, наверное, да. Что-то как-то, блин, мрачно, венки с лодки там. Венки, в смысле, ну это же на Ивана, на обслуженного вот эти вот венки допускают. А мне что-то представилось какой-то...